привет! В эфире Fashion TV, и с вами я, ведущая Людмила Сердюкова. Сегодня в самом сердце столицы разгорится костер Сити. Новый гастроконцепт празднует открытие при поддержке звездного бренда Nana Asia. Карен, поздравляю тебя с открытием нового костра Сити в центре нашей Москвы на Арбате. Расскажи, как твои ощущения и сколько сил потратил для того, чтобы собрать здесь столько гостей при открытии? Спасибо большое, мне очень приятно. Я желаю каждому человеку, который не был еще в этом ресторане, обязательно посетить это волшебное место. Наши блюда ничем не уступают другим более дорогим ресторанам Москвы. Просто мы сделали то качество, высокое качество на уровне доступных цен. Я не могу не отметить ваш наряд. Это замечательное произведение искусства в золотом цвете. Кто его автор? Это Вера Буц, моя подруга-дизайнер из Красноярска. Мы с Кареном несколько лет дружим и партнеры в некоторых проектах. И когда я узнала, что он делает такой проект в центре столицы, я говорю ему, давай его раскрутим, чтобы все знали, да, чтобы это было на слуху, потому что у него новая концепция. И мы приготовили для его ресторана полезный десерт без сахара, без глютена, который называется Nana Asia. В нем практически нет калорий. Также в костре очень вкусные морепродукты, и они просто ищут самых лучших поставщиков. Вот мне очень нравится здесь черная треска, она нереально вкусная. Рекомендую сегодня вам попробовать на нашем банкете. Вы являетесь генеральным партнером сегодняшнего события. Сколько вы вложили сил, труда, сколько было вложено, возможно, финансов? Расскажите нам все. Этот ресторан, конечно, для нас какое-то особое такое значение имеет, и местонахождение, и, в принципе, очень хорошее лояльное отношение партнеров. Поэтому мы решили просто постараться привести максимальное количество людей, интересных людей, прессы. И, наверное, наша задача больше состоит в том, чтобы притянуть правильные силы, которые дадут потом хороший резонанс для развития ресторана. Я являюсь информационным партнером данного мероприятия. Прекрасная атмосфера, очень много знакомых и нужных лиц. Я вообще поздравляю организаторов с прекрасным и успешным открытием. Прекрасная личность. 230 ресторанов по России открыл за 4 года. Мы выступили здесь небольшими не спонсорами, а партнерами. Водка органика продается во всех ресторанах «Костер» и во всех его тоже. Оценить новую гастрономическую локацию и поздравить главу ресторанного холдинга пришли известные медийные личности: Антон Гормах, Анжелика Агурбаш, Анастасия Стоцкая, Брэндон Стоун, Сергей Зверев, Анастасия Волочкова и другие. Как вы оцениваете сегодняшнюю концепцию открытия ресторана «Костер» от знаменитого Карена Мелконяна? Поздравляем Карена с открытием очередного ресторана. Действительно, это в центре Москвы, метро Арбатская, прям общедоступное. Я думаю, что это место будет очень популярное, согласно ценовой политике, качеству пищи, кухни, которую Карен предлагает рынку. Я очень рекомендую нашим телезрителям посетить это место и другие заведения сети, потому что это действительно соотношение цены и качества очень хорошее. Как минимум это рядом с моим домом, а мы любим выбираться с семьей хотя бы раз в месяц, посидеть и вкусно поесть. Сегодня, во-первых, мой день рождения. И сегодня день рождения нового проекта, нового ресторана моего друга Карена. И я приехала его поздравить в свой день рождения, поздравить его с открытием нового ресторана, нового проекта «Костер» на Воздвиженке. Я давно поклонница ресторана «Костер». Я была во всех ресторанах. Это всегда очень вкусная еда, это всегда очень стильно, это всегда очень круто и здорово. Этот проект, он уникален тем, что он в центре Москвы, он рядом с метро. Я думаю, что это будет самое тусовочное место в Москве. Карен очень стильный и приветливый, отзывчивый, очень тепло относится к гостям, пытается каждого красиво посадить, все делает для гостей. Очень приятная атмосфера в ресторане, много звезд, певцы, актеры, все люди из шоу-бизнеса. Он очень сильно любит свое дело и живет этим делом, и у него огромное будущее. Еще, я думаю, на всю Россию прогремит не раз его имя.
Вы любите его рестораны? Как часто посещаете? Достаточно часто так получается. Я люблю черную треску. Треска стоимостью 580 рублей, когда она стоит везде в Москве от 2000 рублей. Это важно, на самом деле, в самом центре города. Ну, это классная цена и потрясающее качество именно самих продуктов. Вы сегодня ведущие при открытии звездного ресторана «Костер Сити». Расскажите про программу сегодняшнего вечера. Программа минималистическая, потому что люди все-таки пришли насладиться хорошей едой, хорошей обстановкой, пообщаться. Поэтому они послушают артистов хороших, немножечко меня, спонсоров, благодаря кому все это произошло. Обстановка по кайфу, хочется здесь находиться и как можно дольше пребывать и наслаждаться пищей. Едой вас, конечно же, не завлечь в рестораны, но что вы оцениваете как звезда, как любимица публики при выходе в свет? Кому вы придете, а кому никогда? Вы знаете, я прихожу к хорошим людям, и сегодня я здесь, потому что создатель этого ресторана «Костер» и этой сети – это Карен, мой друг, с которым нас связывает 10-летняя дружба, и он очень хороший, и он также помогал нам тем, что у меня же благотворительная история, мы всех зрителей бесплатно приглашаем, даже на мое вот это новое дорогостоящее шоу, которое обошлось мне в постановке за 30 миллионов рублей. Вот. И он помогал нам, ну, скажем так, угощать наших артистов вкусными явствами в дни наших выступлений. И вообще он очень добрый человек. Александра, вы сами устраиваете звездные вечеринки. Расскажите, как организатор многих, как вам сегодняшнее событие, открытие ресторана «Костер»? Само мероприятие организовано на уровне. Я вижу здесь очень много друзей, очень много наших замечательных звезд. Основатель сети ресторанов «Костер» Карен Мелконян тоже очень большой профессионал своего дела. Я желаю успехов и процветания ресторану «Костер», сети ресторанов «Костер» и лично Карену Мелконяну. Я желаю процветания, желаю лично Карену, его всем проектам, его месту, новому месту, старым всем местам успешного бизнеса и процветания, чтобы все было хорошо и у него, и в его бизнесе, и в его семье. Модная ресторанная локация, взрывной вкус авторских блюд, безупречный сервис в сочетании с ценовым демпингом покорили звездных гостей гастрономической вечеринки. С вами была ведущая Людмила Сердюкова. I love Fashion TV. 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 I love Fashion TV.